Доброго вам воскресного дня, возлюбленные о Господе, братья и сестры. Совсем недавно, неделю назад, в нашем городе совершило знаменательное долгожданное событие. Был освящен храм, еще один православный храм в северном микрорайоне в честь святаго Георгия Победоносца. Зажглась еще одна лампада перед престолом Божиим на белорусской земле. Освящение храма – это особое событие не только в жизни конкретной общины, которая строила храм всем миром, но и, конечно, целого города. Потому что это еще новый очаг духовности. Без сомнения, храм в северном микрорайоне, деревянный, построенный в особом, красивом, силе, стал украшением этой местности. Всяко благ и человека любого. И... Ваше Высокопреосвященство, дорогой Владыка Стефан, с Вашего архиерейского благословения началось строительство этого храма. Просим и сегодня Ваших святых молитв и, э, осветить этот храм и совершить в нем первую божественную литургию. Все и про прощения... все Боже, милостью буди нам грешным, Боже, очисти грехи наши и помилуй нас. И с числа согрешникам, Господи, прости и помилуй нас. Царю небесный, утешитель души истины, же везде и вся исполняет. Сокровище благих жизни и подателю, приди и все в и очистины всякие скверны, и спаси блажа души наши. Слава Вышне Богу и на земле мир, человек и благоволение. Слава Вышне Богу и на земле мир, человек и благоволение. Господи, усне наши отвердиши, и уста нашего возвестят. Время сотворите, Господи, и Владыка, благослови. И благословен Бог наш всегда, ныне и великий, и для Господь, нас, Господь, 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 Господь. помолимся. Святой Господи, Иисусе Боже наш, Святой Роду нашему, Твои дары и шести благодати на Диеве, на по и поставили, и все женские и пищие служители Таинства Твоего, самодей Твоей благодати, брата нашего Дмитрия, честностью проси Его, и за святых и пресвитеров Юга Твоего, добрым слушаем и мы их достойны благоговением, честностью, до старостью, доброй святой Есть благоволим, и вся на благ Бог помилует, как председатель мудрости тебя поезд в здание, полить тебе Бог. Русин Господь и Быстра Дмитрий, протери святейший Богосер, Русинка Георгия, во имя Отца и Сына, и Святого Духа, Аксиона.

Тогда отвечал Петр речей ему, все мы оставим вся, и вслед тебе и духом, что угу будет нам, И же речей, им, глаголю вам, яко вышедшие по мне поки бытие, и когда сядет Сын Человеческий на престоле славы своей я, сядете и вы на двое на десяти престолу, судящий обима на десяти коленом а Израилевым. И всякий же оставит дом или братья, или сестры, или отца, или матери, или жену, или чада, или села, имени моего ради, старицею примет и живот вечный наследник. Будут последний, первый, первый, последний, последний, первый. Во время Оно он, выше обновления в Иерусалиме и зимабе, и хождавший Иисус в церкви при творе Соломонии, обыдошил же его глагола хуймон. Да коли души наши в земли ши, а щиты Христос, сердцы, нам не обинуяся, Отвещаем, Иисус, прех вам и не веруйте, Дела я же растворю имени Отца. Я пожерел вам, О, Овцы мои глаза, мои слушают, И отзнаю их, и по мне грядут. We don't want to

Святого Духа. Честные отцы, братья и сестры, сегодняшний воскресный день день памяти всех святых от века Богу благоугодивших. И сегодня мы совершили великое торжество освящения этого святого храма в честь Великомученика, чудотворца и победоносца Георгия. Создан прекрасный, благолепный храм, прекрасно украшен. Мы даже не надеялись в таком быстром времени все это совершить. Но милости Божией, трудами благотворителей, вашей молитвою, вашим воздыханием храм сооружен и посвящен. И пускай будут ваши сердца все в радости, исполненные. Чистое сердце будет всегда у вас как вы сегодня все собрались здесь в таком множестве, чтобы все дни вы так собирались и прославляли Господа, выражая торжество Святой Православного Церкви что мы все с вами православные христиане. Мы сегодня молились, что не освящение храма, первых молитв, что Господь нам простил наши все согрешения, не только служителей, но и тех, кто Сегодня пришли помолиться, вознести свои молитвы вместе с нами. Я всех сердечно благодарю вас за ваш труд, потому что сегодня трудно выразить слово всем благодарности. От чистого сердца, благодать Божия, до всех почетно на всех, на каждом из вас. А святой, как мужчину, поносил Георгий, будет с вами добрым помощником и защитником во всех ваших добрых делах и ваших начинаниях. Вчера все вас благодарю. Спасибо за ваш труд. И дай Бог, чтобы мир, любовь и согласие всегда были над всеми над вами, на каждом из вас. Мир душе и тело согласия. Мир в ваших семьях и мир Раду Барановичу и нашей белорусской земле. Чтобы храмы Божии умножались, чтобы вы в них молились во множество приходили. И этим счастлива, что жива Наша православная вера на нашей белорусской земле. Бог вам всем помощь. Спасибо, Спасибо. От всего сердца, дорогие братья и сестры, поздравляю вас с освящением храма в честь Святаго Георгия. Желаю, чтобы этот храм нес мир и благодать в наши сердца. И без сомнения, особое чувство нас будут вдохновлять и посещать когда мы будем молиться всем новом православном храме. Помогай вам всем, Господь.